भज जग गया ही गुरु तम तुम गुरवे गौर चंद्राय राधिकाय कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तद भक्ताय नमो आनंद लीलमाय विग्रहाय सुंदराय तस्मै महाप्रेम रस प्रदाय चैतन्य चंद्राय नमो चैतन्य चंद्राय नमो नमसे चरणा गोविंद दामो ृंदारण्यवासीमोदर राधास्कंद निवेशल भुजम जाय मदामोदर जाय मदामोदर तवैवस्मी First of all, I offer my sister Dandavat Puspanjali, my heart like flowers thousands of times at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev. Asmate Paramarata Tuma Guru Pada Padma Nitya Lila Pravish Om Vishnu Pada Ashtotarastra Sri Rupanuga Charivane Sila Bhakti Veda Narayan Goswami. Прежде всего я предлагаю свой шаштанданда ваш пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя. Нитья Лилы Правишты Ом Вишну Пада Штотарашата Шри Рупануга Чаривари Шрилы Бхактивиданты Нарайна Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my param gurudev to Srila Prabhupada and all of us, Sri Rupanuga Gaudiya Guru Brahma. Затем я предлагаю тысячи дандавать пранам лотосных стоп моего парам гурудева Шрилы Прабхупады и всей Шри Рупануги Гуру Парампары. Finally, I offer my pranam to all the Simon Vaishnavas and Vaishnavas. И в завершение я предлагаю свои поклоны всем Вайшнавам и Вайшнаве. Шрила Гурудев ки джай! By the causes mercy of Sri Guru Anukaranga, we have been hearing the Nitya Siddha, eternally perfect prayer that manifested in the heart of Satyavrata Rishi Sri Damodarastra. По беспричинной милости Шри Гуру Гуранги у нас снова появилась возможность продолжать слушать Нитья Сидху, вечно совершенную молитву, которая явилась в сердце Сатьяват Риши, Дамодараштаку. So, in the third verse, he said, Puna Praimatastam Satabriti Bande. Hundreds of times I bow down and offer prayers, glorifying you. В третьем куплете он сказал, сотни раз я склоняюсь в поклоне, почитая тебя. It indicates
Extreme humility. Это указывает на чрезвычайное смирение. We say, oh, I offer my koti dandavat pranam, I offer my 10 million pranams. But actually you just go bow down one time. Мы часто говорим, я предлагаю свои коти дандават пранам, 10 миллионов пранам, но на самом деле мы так киваем головой при этом и едва кланяемся один раз. It's very easy and casual. Очень легко так, как-то легко это дается нам. But Srila Raghunath Das Goswami Pad, he literally used to give thousands of dandavat pranams every day. Falling on the ground and praying, Oh, Sriman Mahaprabhu ki jai, Nityananda Prabhu ki jai, Sri Advaita Charya Prabhu ki jai, Rupa Goswami Pad ki jai, Sanatana Goswami Pad ki jai, bowing down again and again. Иногда у нас наблюдается такое поверхностное отношение к поклонам, пранамам, но Шрила Рагунатха Дас Госвами в буквальном смысле каждый день кланялся сотни и сотни раз, прославляя Шиши Чинандану Гора Хари, Нитянанду Прабу, всех спутников Кришны во Врадже. Ланда Баба ки джай, Яшода Майя ки джай, Брохини Майя ки джай, Дао Байя ки джай, Субава Сака ки джай, Маду Мандал ки джай, Ланда Даун ки джай, Вараса ки джай. All the associates and the pastime places also, he was bowing down. Выражая почтение всем святым местам, всем спутникам Господа, снова и снова он кланялся. So this is a symptom of his intense the eagerness. Это проявляется является симптомом его страстного стремления. Humility will come when there's a intense eagerness. Истинное смирение проявится, когда будет истинная жажда в нас. Because when there's intense eagerness, utkanta. То что? And that person only wants in their life one thing. But that only one thing that they want, they don't have, then they feel extremely wretched. То есть когда человек воистину определился с целью своей жизни и жаждет лишь одно, а этого то, чего он хочет, у него нет, у него появляется утканта, истинная жажда обрести свою цель. So when we are not in uttama bhakti, in actual iconic one-pointed devotional service, when we have other desires, anya bilash, then we can very easily walk around in a very pompous and proud way. До тех пор, пока мы не достигли уровня уттама бхакти, чистого бхакти, у нас присутствуют свои личные разнообразные желания, то нам легко ходить с высоко задранной головой, вот так помпезно, горделиво, делать свои дела. Feeling very smug and satisfied, I am young and healthy and strong and I have so many good things. Мы довольны своим здоровьем, своей красотой, испытываем уверенность в себе. When the heart becomes free from this anyabila, this other desires. Но когда сердце избавляется от скверны личных желаний, разных амбиций, корыстных целей. And one only has a seva abilas, but that seva has not been attained. И в сердце занимает лишь сева абила, желание севы, но преданный не может обрести эту севу. Then devotee becomes very, very humble and bowing down again and again. So, тогда преданный становится очень кротким и снова кланяется. So Sri Chaitanya Mahaprabhu said, Trinada peacefuli chena, Turora peace ahishtana, Amanina manadena kirtanya sadahari. Considering oneself to be more insignificant than a blade of grass. Chaitanya Mahaprabhu рекомендовал следующее умонастроение. Он говорил, считая себя ниже травинки. Tolerating all difficulties without complaints. Перенося все трудности без всяких жалоб. Without reluctance. Не колеблясь. Giving respect to everyone. Выражая почтение всем окружающим. Sometimes we may find it difficult to give respect to this person, especially if there's a person with some qualities that we feel averse to. Иногда нам трудно искренне испытывать уважение по отношению к кому-то, особенно если мы замечаем за человеком качества, которые нам лично не нравятся. Then you get into a conversation or a conflict or quarrel with that person. И тогда мы вступаем в какие-то словесные конфликты или ссоры с этим человеком. Why? Почему? Because I think I am right, I am perfect, I am. Потому что мы уверены в собственной правоте. And when there is one is free from anya bilas, other desires, then
give pranams to everyone. You are all great. Но когда у нас and нет... then you avoid getting into any conflict because then we have no time for conflict. Because every moment should be utilized in hearing and chanting and remembering. Because our goal is very high and the time to attain it is very short. Но когда у нас не осталось никаких личных желаний, всех посторонних желаний, то очень легко становится почитать других, потому что нам уже не важно, правы мы или нет, нам нечего доказывать никому. И мы понимаем, что жизнь очень короткая, времени мало, и надо успеть так много наверстать в духовной практике. Поэтому мы становимся кроткими и легкими в общении со всеми. Anyone has, this is not fault of the Atma, this is only the fault of the covering of three gunas. Thinking of someone's fault means you are absorbed in three gunas, you are in Maya yourself. И нас перестают волновать недостатки других людей, их изъяны, потому что мы понимаем, что это все не дефекты их души, это просто изъяны, которые навязаны им влиянием трех гун. И если мы фокусируемся на этих недостатках, то получается, мы пребываем в постоянной медитации на три гуны. So see, Krishna told Uddhav, dosha dashi itself is a dosha. Кришна сказал, Arjuna... That means we can discriminate between the virtues and faults. But even seeing the virtues and faults itself is a fault. Кришна говорил Удаве, что само видение доши это уже, если мы видим недостатки, это наш недостаток, наш изъян, потому что у нас должен быть вивек, способность различать между правильным и неправильным, но не надо сильно выискивать вот это неправильное и фокусироваться на нем все время. Парасубхава кама нина прасанса динингандати. See, Krishna said, don't praise and don't criticize the virtues and the faults of others. Кришна сказал, не надо превосхвалять достоинства других и критиковать недостатки. Why? Sahasu prasate pumbira sattabinivesata. Because by being mentally involved, your mental energy being involved in that, now you lose the thread of your own purpose, your own self, it's all self-interest. Потому что мы забываем о себе, когда мы вовлекаемся или восхищаемся какими-то достоинствами других, или критикуем их за нехорошие качества, мы теряем внутренний баланс, отвлекаемся от самих себя. Being preoccupied with another person, you slip from your own path. Будучи предвзятым с другими, мы начинаем сбиваться с собственного пути. Asat binivesh, and now you became absorbed in asat, temporary material, the waves in the material ocean. И оказываемся в западне такой асата бинивеша, погружаемся все в бренное. So Srila Raghunath Bhatta Goswami, he used to say. It is said about him. Vaishnavaya Ninda Kama Rahi Porikani Sabi Krishna Bhajan Kare Ei Matarjani. Srila Raghunatha. It is said about Raghunatha Goswami славился следующим качеством. He never let any criticism or fault of any Vaishnava to enter into his ear. He just used to think everyone is doing bhajan except for me. So I have to become engaged in bhajan. I am without bhajan. I am lacking any spiritual merit myself. Он категорически отказывался слушать какую-либо критику в адрес вайшнавов. Он говорил, все замечательные, все очень возвышенные, кроме меня. Мне надо заниматься моим бхаджаном и самому духовно развиваться. So, Satyabhat Rishi, according to Shatabriti Bandai, his mood of praying again and again. Выражая настроение непрерывной молитвы Шатабриты Ванды, it indicates a nishtha, steadiness in bhakti. Сатьяват Риши выражает свою ништху, стабильность в бхакти. And when there's steadiness in bhakti, then ruchi appears. И после того, как проявляется стабильность, ништха в практике, то после этого может проявиться ручи. When ruchi appears, then the devotee prays, над дханам, над джанам, на сундарим, каветам бхаджададиша каве. Мама джанмени, джанмени шри, бхавтас бхакти, войти ки твои. I don't want wealth, I don't want progeny to extend my illustrious dynasty. То человек уже не хочет ничего, ни денег, ни семьи, ни продолжения своего рода. I don't hanker for the prestige that comes along with kavitva, with learning. Ему уже не нужно почтение, которое сопровождает ученость. Being a great которое сопутствует учености. I only want that birth after birth, spontaneously, bhakti will awaken in my heart. Я хочу лишь одного, чтобы жизнь бхакти все время проявлялась, росло в моем сердце. Birth after birth means I'm not even asking for liberation.
из рождения в рождение указывает, что он даже не жаждет освобождения. So similarly, Satyavat Muni in the fourth verse saying the same thing. Varam deva, deva moksha na moksha dhavadimva na chanyam brinam parisharapiha. I don't want a personal liberation. I don't even want personal liberation. И аналогичным образом Сатьяват Риши тоже в четвертом куплете отказывается от всех видов мокши. I don't even want the fruit of Vaidhi Bhakti. Безличностного освобождения, имперсонального освобождения, и персонального освобождения, према-севы освобождения. Он даже не хочет плодов Навада Бхакти. I don't even want the fruit of Vaidhi Bhakti. Why? Because it leads to Vaikuntha, a relationship with Krishna that is mixed with Aishwarya Gyan, knowledge of his Bhagavat, his opulences. Он не хочет следовать пути Vaidhi Bhakti, потому что он понимает, что цель, что конечная цель, то, к чему приведет такая практика, это отношение с Кришной в настроении Айшварии, и человек окажется на Вайкунтхе из-за этого. So Sri Krishna himself said, Sakali jagati more kari vidhi bhakti braja bhava paiti nahi shakti. All over the world, persons are worshipping me according to the rules and regulations of Vaidhi Bhakti. But this process does not have the shakti to awaken the moods of the residents of Raja. Сам Кришна сказал, по всему миру люди практикуют бхакти ко мне, следуя правилам, предписаниям Vaidhi Bhakti. Но такая практика Vaidhi Bhakti не обладает шакти, она бессильна, она не приведет человека к осознанию настроений вечных спутников в Раджа. So Satyavat Rishi is saying the same thing. Idam teva purnanta gopala balam. I don't want the fruit of Vaidhi Bhakti, but I want at every moment and to see in my heart this form of Balagopal in Vrindavan, because Balagopal's darshan is only available by those who mix their heart completely with the sentiments of the Brajbasis, who have no slight fragrance, slight odor of awareness of Krishna's Godhead. И Сатьяват Риши говорит аналогично, он говорит, я не хочу следовать путем Vaidhi Bhakti и оказаться там, куда, к чему оно меня приведет, потому что я хочу вечно созерцать облик Балагопала, а чтобы оказаться рядом с Балагопалом, надо следовать за настроением Браджабаси, которые даже во сне не ведают, что Кришна это Бог. У них нет даже этого аромата, не улавливают никакого аромата Айшвари от Кришны. So the eligibility for Raganuga Bhakti, Sadhana, is a lobha, greed. И квалификация для Рагануга Бхакти Садхана это лобха, это And we were discussing страстное стремление. In a previous class, how this comes in two ways. И мы обсуждали с вами в предыдущих классах, каким образом лобха может проявиться. One, hearing the sweet pastimes of Sri Krishna from a Brajrasik Vaishnava. В процессе слушания Харикатхи из сладких лилах Шри Кришны из уст Враджарасика Вайшнава. One who has realization. От того, кто обладает осознаниями. And two, а второй способ. By the darshan of the deity. Посредством созерцания даршана божеств. Такурджи. Accompanied by hearing from a Brajarasika Vaishnava. В сопровождении Харикатхи Браджарасика Вайшнава. Only the darshan of the deity is not enough. Сам по себе даршан божеств недостаточен для того, чтобы проявить лобху в сердце. Because the greed depends on internal anubhuti, realization of Krishna's qualities and associates, and how the associates who are the relishers of his qualities interact with Krishna. Потому что лобха, это страстное желание, оно зависит, его появление зависит от осознания анубхути, от реализации, связанной с любовью спутников Кришны к Кришне, то, как они вкушают его сладость, то есть принятие призмы их восприятия Кришны. So, only beholding Thakurji, Radha Shama Sundar, it will not have that effect. But if someone is hearing from Brajrasika Vaishnavas about the loving exchange between Krishna and his associates, then when they come before the Radha Shama Sundar and they have darshan, then all the sringar of Radha and Krishna will act like udipana and stimulate that
greed. То есть очень важно слушать Харикатху, потому что рассказы о сладких лилах Кришны пробуждает вот эту заинтересованность в любви спутников Кришны к Кришне, а сам по себе даршан недостаточен. То есть потому что он не сможет пробудить даже нам знания об этих спутниках и лилах. И поэтому очень важно слушать Харикатху, если уже человек слушает Харикатху из уст Враджа Раси Квайшнава, и потом приходит на даршан, то уже созерцая Шрингу Рада Шемасундра, преданный испытывает все эти детали Шринги, служат как удипаны, чтобы стимулировать его восприятие сладости Кришны. It will nourish that greed. И вот эти удипаны уже будут подпитывать его лобху. Nourish that greed. Подпитывать. It will not be, we cannot technically or finally say that it's udipana. То есть это не будет настоящей удипаной в полном понимании этого термина. Because that is in after Rati has appeared. Потому что надо до этого дорасти, это уже после появления рати, тогда это станет удипаной для. This is the difference between prakritas mundane rasa and aprakrita supernatural rasa. В этом разница между мирской расой и апракрита трансцендентной расой. In the prakrita rasa, someone may watch a drama and they see the udipanas like this, and it helps them become absorbed. В этом мире кто-то может посмотреть спектакль и испытать какие-то различные эмоции, сопереживая героям, потому что он будет испытывать вкусы разных там эмоций этих персонажей, разные события переживать вместе с ними. But in bhakti, actually, rati comes first. One's foundational emotion for Krishna, and then rati itself then turns the environment into the other ingredients of rasa. So without rati, actually, the other ingredients don't come. Но в бхакти все по-другому. Сначала должна проявиться рати, а потом уже рати отовсюду возьмет необходимые ингредиенты расы и превратится потом со временем в расу. Srila Rupa Goswami gives a beautiful example. Srila Rupa Goswami приводит замечательный пример. He said that rati, the sthayi bhava, is like ocean. Он сказал, рати, sthayi bhava, основная эмоция, она подобна океану. And just as the ocean evaporates and becomes the clouds, and then the clouds rain and swell the ocean. So in the same way, rati actually stimulates itself by searching out the vibhav and the alamban, udipan, all the vibhavs. And then it becomes a tarangit, full of waves. Он объясняет подобно тому, как океан испаряется и потом становится дождевыми тучами, и потом дождь снова льется в океан, наполняя, насыщая океан водой. То аналогичным образом бхава тоже насыщает себя, она просто выискивает из атмосферы, находит удипанные, аламбанные, вибаву себя находит. So, we mentioned before that if you go to some Gaudiya temple where historically they're connected to any line coming from Bengal, like Srila Narottam Das Thakur, Janava Thakurani, Advaita Acharya, then when aarti is going on, all devotees are singing kirtan. Позавчера мы слышали о том, что если вы придете в какой-то храм, который связан с линией вайшнав, который берет свое начало от кого-то из вайшнав в Бенгалии, допустим, последователей Джанава Такурани, Адвайта Ачарьи, Шрила Нарутам Дас Такура, то вы заметите, что во время арати все преданные поют. But if you go in a temple that comes from one of the associates of Mahaprabhu, who is from South India, like Gopal Bhatta Goswami, is a Radha man, during the arati, there's no kirtan, only bang, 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 and then they sing the kirtan afterwards. Но если вы зайдете, например, в храм Радха Раман, божество, которому служил Гопал Бхатта Госвами, последователь Шри Чайтанья Махапрабху родом из Южной Индии, вы заметите особенность, что в этом храме никто петь во время самой арати не будет. Будет просто бить в гонги. Киртан начнется позже. The type of archan padatis that are followed in Bengal and in South India were historically different. And so we see that even within our own Gaudiya Sampradaya, depending on
which associate, which line they are historically coming through. Потому что в Бенгалии, в Южной Индии существовали различные арчан, пособия по арчане, и мы наблюдаем это по сей день, то есть в зависимости от этих не ответвлений даже, а разных веточек на дереве Чайтани Махапрабху. В зависимости от того, откуда они родом, мы видим, как по-разному проходят арати. So, it is not that one is right and one is wrong. These are just different possibility ways of serving. И мы не будем настаивать, что одна система правильная, другая неправильная, что кто-то прав, кто-то неправ, но просто это разнообразие нашей гаудия-вайшнавской культуры. Rupa Sanatan, they came from Mahat Kali. But when they saw how Gopal Bhatta Goswami was serving Radha Raman, the whole all the sequences of the services throughout the day, it is mentioned in Bhakti Radha Kar. They were very satisfied. They were very pleased seeing the style of service he was rendering. Bhakti Radha Kar описано, что когда Рупа и Санатана Госвами, которые родом из Рамакели, когда они увидели, каким образом Гопал Бхатта Госвами служит Радха Раману, это им очень понравился его стиль, все ритуалы, которые он проводил, и они были в восторге от его служения. It's a fascinating thing to contemplate the difference. In one style, there's a complete focus just on darshan of Thakurji. То есть вот это разнообразие. During the arti, and the arti is very short. То есть вот Радха Раман, например, арати очень короткая, но получается, так как никто не поет, все фокусируются визуально на божестве. And then afterwards there's kirtan. После этого начинается киртан. So you can be very aware when you come in front of Radha Shama Sundar. Sometimes, where the cartel's been, and everyone's looking at you, are you playing in time and this and that, and there's can be so much distraction. И вы можете заметить, что когда мы начинаем петь киртан, можно легко можно рассеять свое сознание, то есть начинаем откликаться, кто в караталы неправильно там пьет, кто-то что-то не так делает, потом кто-то куда-то еще посмотрел, друг на друга переглянулись, и никто уже не сфокусирован на Радха Шьяма Сундаре. So try to be conscious. Now Arti Darshan is going on and become completely absorbed. Наблюдайте за собой, будьте осознанны о том, как вы себя ведете во время арати. Понимаете, что сейчас время даршана, и нужно фокусироваться на божествах. Give up the ahankar that I am the seer. И избавьтесь от аханкары, того, что это вы видящие. Дрик-дриша-вичар. Вы смотрящие. Who is the seer and who is the seen? Помните о дрик-дриша-вичаре. Понимаете, кто видящий, а кто объект. Actually, we are not the doers, we cannot see Krishna. Мы не можем увидеть Кришну. But we have come before Krishna during the arti that he will see us. Мы стоим перед Кришной во время арати в надежде, что он увидит нас. And if you have been serving with all your senses and chanting and serving your Gurudev throughout the day, then when you come before Sri Krishna and pray and very carefully with a very still mind behold him, then you begin to manifest his supernatural beauty. И если вы достойным образом провели день, много воспевали джапы, служили Гурудеву, Вайшнавам, вели себя должным образом, то вы можете заметить, что если вы будете очень с любовью и вниманием смотреть на Радха Шьяма Сундару, вы заметите, как он может начать являть себя вам. So we gave the example of the Danudas when Ramanujacharya, who was obsessed with looking at the face of his courtesan girlfriend, Ramanujacharya said, "Behold the beautiful eyes of Ranganath." By his mercy, he looked at. Историю Данардаса, который был влюблен в эту свою подружку-куртизанку и вообще стоял спиной к божеству, и когда позже Рамануджачарья повелел ему: «Взгляни на лотосные глаза Господа Ранганатха», и по милости, по крипе Рамануджачарья, он увидел трансцендентный взор Господа. So, with unblinking eyes and forgetting everything else, just be absorbed. И не моргающими глазами вы должны, позабыв обо всем на свете, внимательно созерцать даршан. So just as we are not the doers in the terms of seeing Thakurji, but he can reveal himself to us, we are also not the doers in the kirtan, chanting the holy name. Подобным образом, как мы не являемся видящими, а мы объект
для Кришны, чтобы Кришна посмотрел на нас. Аналогичным образом мы не поющие, когда мы не можем произносить святые имена. То есть святое имя может не сходить на наш язык. Сила Рагунатха Госвами. Сила Рупа Госвами говорит, Атаси Кришна Намади Набхават Грайам Индрея Севан Мухи Дживадо Свайаме Васпуратья Раха. The material senses, they cannot perceive even Krishna's name. Рупа Госвами сказал, что материальные чувства не могут осязать даже имя Кришны. Because often you think, yes, I cannot perceive Krishna's pastimes. Обычно мы думаем, да, лила я Кришны не вижу. Or his associates. И спутников его не вижу. But I can hear his name. Но его имя-то я слышу. But Sri Rupa Goswami is quoted this verse from the Puranas. Atashi Krishna Namadi Nambhavat Grayam Indriyai. That your senses cannot perceive even Krishna's name. Рупа Госвами, цитируя стих из Пураны, говорит, что чувства не могут соприкоснуться даже с именем Кришны. And Sri Jiva Goswami Pada in Bhaktisandhava, he said, Patmanam nam shravana antakaranam shudhyatam apeksham. It means, in the beginning, the ability to hear the holy name depends on having a shuddha antakaran. Джива Госвами в Бхакти Сандарбе объясняет, что способность слышать святое имя на начальных этапах бхакти зависит от шуда антакарана, от чистоты сердца. So, until the antakaran, that means antam is inside, karan means sense, the inner sense, that is the subtle body, the chitta, ahankar, buddhi and manas. Это те, кто антакаран состоит из четырех тонких элементов. Unless that antakaran is shuddha, you cannot hear Krishna's name. То есть манас, будхи, аханкара и читта. До тех пор, пока антакарана не стала чистой, у человека... Confirm, the senses don't work. Видеть, подтверждается свыше, чувство не работает. То есть до тех пор, пока антакарана не стала чистой, наше тонкое тело, мы не сможем слышать имя Кришны. So, the polluted antakaran means functions of ahankara, ego. Оскверненная антакарана указывает на то, что сильно на нас влияет ложное эго. And therefore the doorway to bhakti is the janadapi suni chayna. Поэтому вход врата в бхакти это умонастроение тринадапи суни чайна. Just like when the moon is shining at night. Подобно тому, как луна светит ночью. Then it reflects in a lake. Она отражается в озере. But when you see the shape of that moon, this means actually there are lots of dust particles in the water, and the light is reflecting off them, and it's making the shape of the moon. Когда вы видите это отражение, это с уровня физики указывает, что там много частичек пыли на поверхности, в которых эта луна отражается. So similarly, in the Mahatattva. В Mahatattva. There is some polluted. Part of the Mahatattva. Есть такая загрязненная темная частичка. And the light of your consciousness is just shining on that. И свет вашего сознания светит на это пятнышко. And that those contaminating particles in the Mahatattva, which are illuminated by your consciousness, that is your ego. Вот эти грязные, загрязненные частички на поверхности Mahatattva, на которые светит луч вашего сознания, это ваше ложное эго. That is what the dust in the water is reflecting and making what? Пылинки просто. Reflection, that is your ego. Вот это ложное эго, это вот эти пылинки на поверхности Mahatattva. Mahaprabhu also used the example of a dust. Mahaprabhu тоже dust on a mirror. Приводил пример с пылью, пыль на зеркале. So by chanting with humility and steadiness, gradually, this the contamination of ego in the chitta. Mahatattva means chitta is Mahatattva. Then it gradually dissipates. И кроткость и стабильность воспевания постепенно приводит к тому, что вот эта пыль начинает исчезать. So, ahankara gives one the impression I am doing.
И аханкара как раз вот это то, что заставляет нас верить в то, что мы действующие лица. So, as long as that ahankara says, I am doing, I am chanting. И поэтому, когда на нас влияет ложное эго, мы думаем, я воспеваю. I am hearing. Я слушаю. That is not hearing and chanting. Но это не настоящая шравана и киртана, то, что вы делаете. That is in the offensive stage. Это в категории аппарат. Это практика. Sri Sivananda Goswami Prabhupada said, the tenth offense to the holy name is to think that the nam is a jivadin. Being produced by your tongue. Санан Госвами подсказал, что десятое оскорбление по отношению к святому имени это считать, что святое имя это джива один, что святое имя подчиняется вашему языку. So that is namaparad. Это намапарадха. Actual name, when the actual name appears, then your tongue is nam adin. Not that the name is your jiva adin. Когда истинное святое имя your явится. Your tongue is controlled by the name, not that your name is controlling and manifesting. Your tongue is controlling and manifesting the name. То есть имя не дживадин, а язык должен быть намадин. То есть когда святое имя воистину придет на уста, язык будет полностью подчиняться ему. So one has to chant very deeply and giving up all false ego in a spirit of surrender to Guru and Gauranga. Поэтому нужно относиться к воспеванию как к чему-то очень серьезному, быть кротким и с величайшим почтением относиться к Гуру, Гауранге. Then kali kali nama rupa krishna avatar. Then there is avatar. Nam prabhu will descend and manifest in your ear. И тогда нам аватар святой Кришна в форме святого имени проявится в ваших ушах. And that name, not the name that you are producing or you can physically hear with your physical senses, but the divine transcendental name which is mercifully making his appearance is incredibly sweet. И вот это нам Прабху, который снизойдет в уши, не то, что вы слышите ушами, тот звук, который вы произносите губами, а истинный нам Прабху, он чрезвычайно сладок. Мадурам, мадурам, метан, мангалам, мангаланам. It is the sweetest of the sweet. Он слаще всего сладкого. And when a person begins to taste that sweetness, that is called ruchi taste. И когда человек начинает испытывать вкус этой сладости, это и называется ручи, вкус. Then he will tell like Satyamatrishi, Param Deva Moksha Nama, I don't want mukti liberation, this liberation, that. I don't want anything. И уже испытав этот вкус, тогда, подобно Сатьяватриши, он тоже начнет отказываться и от мокши, и от вайди-бхакти, плодов вайди-бхакти, от всего. Because sudait antakarane rupa saranina yogyata udai bhavati. When the chitta is pure and one is hearing the name, then just shortly after that, then the Krishna's form appears. Idam deva pu nata gopala balam. Oh my Lord, I only want to see this form of Balagopala continuously. Что вскоре после того, как чита станет шуда, то прекрасный облик Господа проявится в сердце, поэтому Сатьяватриши восхищается этим прекрасным Балагопалом. So, Радхануга Бхакти is being the glorified in this third verse of Дамодарашти. И вот этот куплет Дамодарашти прославляет силу Рагануга Бхакти над Вайди Бхакти. So what is the sadhana? Превосходство Рагануга Бхакти. What is the sadhana of Рагануга Бхакти? В чем состоит садхана Рагануга Бхакти? Прастам смарам чарам часа, прастам нижасамихитам, таттаккатар часчасо, курьядвасам браджей сада. Курьядвасам браджей сада. Always live in Враджа-мандале. Всегда проживайте во Враджа, пребывайте во Враджа-мандале. If you cannot live physically, then and mentally, at least in your mind. То есть, если вы не можете физически находиться во Враджа-мандале, по крайней мере, нужно в уме всегда находиться тут. But in the more advanced stage, then you should also live physically also. Но в более продвинутом, на продвинутом, возвышенном уровне необходимо и физически тут находиться. So, tatakatar taschaso and be absorbed in the katha of Krishna and the associates in whose footsteps you desire to follow. И погрузиться в слушание харикатхи о Кришне и того спутника, по чьим следам вы хотите следовать. So by hearing and chanting chant katha, Krishna smaram janam chasya. Remember Krishna and
That associate you want to follow. И воспевая, то есть и слушая, и воспевая, думайте всегда о Кришне в сопровождении того спутника, служению которого вы хотите следовать. Prastham Nija Samhitam. Here Prastham is adjective to Krishna, Nija Samhitam is adjective to Janam. Преста – это прилагательное Кришне. So remembering one's Prastha Krishna, dear Krishna. То есть, памятуя всегда о своем любимом Кришне. That means remembering Krishna with Sambandha Gyan. То есть, должна присутствовать в памятовании нашем Sambandha Gyan. Which Krishna is your Prastha, dear Krishna? Какой Кришна ваш Прешта Кришна? In Great Bhagavatamrita, Gopal Kumar is singing a very beautiful mantra. Прихад Бхагаватамрите описано как Гопал мантра, как Гоп Кумар произнес прекрасную мантру. Шри Кришна Гопала Харе Мукунда Говинда Хе Нанда Кишора Кришна Хасри Ашода Тара Прасида Шри Балапичи Ванаради Кришна. This kirtan is for everyone in every rasa. Этот киртан уместен для всех преданных во всех расах. But still, depending which Krishna is your prastha, who is dear to you, what sambandha, what relationship you have with Krishna, then one or more of the names in this will be prominent, will be the main noun, and all the others will be like adjectives to that. Также сам киртан уместен для всех преданных всех рас, но в зависимости от самбанды, от настроения, то одно или несколько имен станут главными для вас, как существительными, остальные имена станут прилагательными к этим существительным. Шри Кришна Гопал. Oh, coward boys like it very much. Пастушкам нравится Шри Кришна Гопал. Харе Мукунда. Хей Нанда Кишор. Govinda, hey Nanda Kishore, oh Nanda Kishore, those who in Vatsalya Ras. Те, кто в Vatsalya Ras, они склоняются более к Nanda Kishore. Ha Sri Yashoda Tanaya, also in Vatsalya Ras. Ha Sri Yashoda Tanaya. Sri Balabhi Jivana. Oh Krishna, you are Balabhi Jivana, the life and soul of all the gopis. Balabhi Jivana, ты жизнь и душа всех гопи, Кришна. So those in Madhurya Rasa attracted to that. Те, кто в Мадхурья Расе привлекутся. But especially Sri Balabhi Jivana Radhikesha. Oh Krishna, you who are the Pranadas of Radhika. Krishna, ты So especially those who are in Manjri Bhav, the mood of the Palinas is made servants of Radhika. They like this name, Radhikesha. Те, кто культивирует в себе настроение служанок Шримати Радики, они тянутся к этому имени Радикеша. So Gopal Mantra, Diksha Mantra, Gopal Mantra is also follows the same principle that one name will be prominent and others will be adjectives to that, depending on one's sambandha gyan. Этот же принцип применим к нашим Гопал мантрам, Дикша мантрам, потому что одно имя становится главным, существительным, остальные становятся прилегательными к нему. So Krishna, Prastham, Smaran, remember that Krishna who is dear to you. Памятуй Кришну, Прешта, Смаран, который дорог тебе. Along with the associates. Janam, who is Nija Samihitam, very desired by you, that you desire to follow. Nija Samihitam, то есть с тем спутником, следом за которого ты жаждешь идти. То есть, who is most worshipful and honorable to you. Спутником, который больше всех тебя восхищает. So this is the first stage of Raganuga Bhakti, once greed has matured to the point of internal spurti of Krishna and his associates, now how do you attain your service? You have to do smaran of Krishna and that associate. То есть это первый этап Raganuga Bhakti, то есть появилась уже лобха и хочется следовать, развивать свои чувства, вот необходимо медитировать на Кришну именно вместе с тем спутником севе, которого вы хотите следовать. If you cannot actually hear the name without Shuddha Antakaran, then what is the question of remembering the associates when remembering is much more difficult than hearing and chanting? Sravanam Kirtanam Nemasmaranam Kar. Если Чива Госвами говорит, что невозможно услышать
имя без чистой антакарны, то какая может идти речь о смаране? Потому что смарана это гораздо более высокая ступень медитации, чем шравана. So one should engage in very determined sadhana in such a way that one can really go through the stages of realizing Krishna's nama, form, associates, and not in a stage of chanting nama parada and realizing nothing and speculating. Now I'm following the associates. Поэтому надо очень серьезно. You're just following your own samskaras. Серьезно отнестись к пониманию, что такое истинная рагануга бхакти садхана. И воспевать святые имена усердно, чтобы постепенно в краме, в последовательности осознать имя Кришну, форму Кришны, качество Кришны, его спутников, а не просто сидеть, совершать намапарадхи налево-направо и фантазировать, что вы видите спутников Кришны. На самом деле вы просто перебираете архив собственных самскар всяких, и so о них и думаете. One cannot follow the associates. Until one has ruchi, taste in their raga. Следовать по следам спутников невозможно до тех пор, как не появится ручи, вкус к их любви, к их раге. Srila Jiva Goswami very clearly said that ruchya bhavena nana vikshep padhi ragatmik shaili na bijanati. In the absence of ruchi, the mind will be affected by various types of vikshep, oscillation. And such a person will not have an understanding of the ragatmik shaili, that means ragatmik paripati, the methods of service of the associates of Krishna. Джива Госвами Пад объяснил, при отсутствии ручи ум будет викшеп, постоянно отвлекаться, и человек не сможет осмыслить глубину вот этих трансцендентной. You won't be able to realize the depth of the show. No, when ragatmik shaili, nabijanati means, shaila means paripati, the methods of service. То есть человек тогда не осмыслит сам метод служения трансцендентного. Another thing is, if you are thinking, oh, now I am going to serve in this way. Потому что если вы начинаете думать, сейчас я буду так-то служить. So this is not spontaneous. This is coming from buddhi. То это не является спонтанным служением. Это результат будхи. So when one is having the vision of the associates in the heart, then the glow of their love for Krishna shines from the associates and illuminates one's chitta, and then naturally you just flow in the wake of that associate. То есть, но spontaneous service. Когда преданный уже видит парикаров, то вот эта аура их любви начинает так светиться, что затрагивает его сердце, и его сердце просто спонтанно мчится за ними, он спонтанно начинает следовать им. So Mahaprabhu said, Bhavatad Bhakti Ahoitaki Twai. A service which is Ahoit, it has no cause. It's flowing by itself. That is the nature of this devotion. То есть природа бхакти это просто такой поток, беспричинный, там нет никаких условий и причин. So when one is absorbed in remembering those associates, и когда преданный погружен в памятование спутников, then naturally antaschintita vistatatseva upayogi dehena. Srila Rupa Goswami describes that in one's dhyan, in one's contemplation, then your siddharup will appear, and it will be exactly like that association, not exactly some differences, but in the same jati, in the same category of that associate you have been absorbed in remembering. Rupa Goswami объясняет, что когда преданный памятует парикаров, то в дьяне, в этой медитации, он начнет осознавать свою сиддха-деху, свое вечное, совершенное, трансцендентное тело, которое будет полностью по категории соответствовать телу того спутника, по следам которого он хочет идти. Just like Bharat Maharaj, you know? In the last moment of life he was remembering a deer. He didn't become that same deer, he became another deer, but it was in the same jati. It was like that deer. То есть получится тело, очень похожее на тело того спутника, но со своими индивидуальными особенностями. Подобно тому, как Бхарат Махарадж подумал об олене в последние мгновения жизни, он не стал тем самым оленем, но стал очень похожим оленем из той же джати категории оленей. So the fruit of following Srila Rupa Goswami's first verse Anuraganuga Bhakti Krishnam Smaram Janam Chasya is the fruit of that is that you can follow the second verse
Seva sadaka rupena siddha rupena chatahi. Serving by your in this body and serving in that siddha roop which has manifested in your meditation as the fruit of following the previous one. И плод следования старательно первому предписанию Рупы Госвами пада первому стиху, то плод этого будет, что будет возможность служить не только физическим телом, как садаку в этом мире, также уже своим духовным телом. Uh-huh. So then, которое вы осознали в процессе воспевания святых имен. Сатьявата Риши, after praying, Idam Teva Purnata Gopala Balam, I just want to see this form of Balagopal in my heart. Then he had a spurti of the beautiful face of Gopal. И когда Сатьявата Риши взмолился о возможности узреть прекрасного Балагопала, он увидел его сладкое лицо. And then, when that vision disappeared, но это было мимолетное видение, как только этот даршан исчез, he began to cry. Сатьявата Риши разрыдался. Idam te mukam bojam avyakta nile pritam kutlai siddha ratnasya gonda muhuntum vita vima Sabirastam, I want to see Muhur again and again this form. Oh, я хочу увидеть Мухур снова и снова этот облик. What form? Какой облик? Now he's saying something a little, something more. Сейчас его запрос немножко уже изменился. He began these prayers in Dasaras. Он начал эти молитвы в настроении. In the mood of a devotee in servitude. Изначально он пребывал в настроении Дасирасы, слуги. And now he is going deeper and realizing the glories of Vatsali Rasa. Сейчас его понимание стало углубляться, он осознал высоту Vatsali Rasa. And he is starting to realize a little bit of the glories of Madhurya Rasa, but he's too shy to vocalize it. И сейчас он уже начинает углубляться в понимание расы и уже достигает пределов Madhurya Rasa, но слишком стесняется что-то об этом сказать. Oh. What form should appear in my heart? О какой форме сейчас уже зашла речь? Idam Teimu Kambojam. I want to see your beautiful lotus face. Я хочу увидеть твое прекрасное лотосное лицо. Abhyakti Nila Vritam Kuntalai. And with very dark curling locks surrounding your face. С темными локонами, которые обрамляют твое лицо. And snake the very soft curling hair. Мягкими, такими нежными локонами. Abhyakta. Here abhyakta means one meaning is unmanifest. Abhyakta одно значение, это непроявленное. Because that form is not manifest to the physical senses, to the physical eyes or physical mind. Потому что abhyakta. Та форма, она абъекта, она не проявлена для наших материальных чувств. It is only seen by the mercy of Swarup Shakti. Она становится видима. Internal potency. Такая трансцендентная форма может быть увидена только по милости Сварупа Шакти, внутренней энергии Господа. Raktaisa Gopya Muhustum Bitam Bimba Raktadaram Me. I want to see Bimba Raktadaram Me. Your very soft lips like the ripened cherries. Я хочу видеть твои алые губы, которые подобны сочным ягодам, сочным вишням, бимбам. If the bimba fruit is very, very ripe, if you just touch it, it will break and juice will come. Если плод бимба уже очень спелый, если вы коснетесь как-то неосторожно, то тут же появится трещинка и сок появится, so, и потечет Krista, из него. I want to have the darshan of your lips, which look so soft like that. They can break. Я хочу увидеть very, very твои soft, такие delicate, алые, очень мягкие губы. And Muhuschumbitam. Muhuschumbitam. And that beautiful face is kissed again and again. И хочу увидеть, как твое прекрасное лицо является объектом. Because it's so sweet, one kiss. Поцелуев. Not enough. Снова и снова, но обцеловано, потому что такое сладкое, что один раз поцеловать такое лицо этого мало. Raktaista Gopya means by a gopi, by Madhya Yashoda.
Хочу увидеть, как гопи... Хочу увидеть, как гопи снова и снова и снова целует твое лицо безостановочно. То есть гопи, может, мама Ишода. So this is a very beautiful moment, overflowing with Vatsalya Rasa. Это такое прекрасное мгновение Vatsalya Rasa. But Satyavad Rishi, he began to realize something of the glories of Madhurya Rasa. Но так как Satyavad Rishi уже стал догадываться о чем-то о славе. But he was too shy to express it. Madhurya Rasa, но не осмеливается ничего озвучить по этому поводу. In the first verse he said Yashoda Bhivo Lokala Dhavamanam. He directly said Yashoda's name, but in this verse he doesn't say Yashoda, he says Gopya. Тут он говорит Гопья. Which means that the general person will take it as Yashoda. But the inner meaning Gopya means I want to see your face kissed by brother. То есть в первом стихе он без всяких сомнений, то есть не колеблясь, обозначил Яшоду по имени. То есть он мог бы и сейчас сказать, хочу увидеть, как Яшода снова и снова целует твое лицо, но он уже не упоминает имя мамы Яшоды, он просто говорит Гопья, с расчетом, что обычные люди подумают, что, конечно же, речь идет о маме Яшоде. Но знатоки расы и почитатели Мадури расы поймут, что речь идет о поцелуях от Радики. So Krishna is the Vishaya Alamban, and Radhika is Ashraya Alamban. So when the Vishaya Alamban, Ashraya Alamban come together, rasa. Но когда Vishaya Alamban Krishna, Ashraya Alamban Radhika встречается, то происходит всплеск расы. Там очень мощная вибава. And Radhika is kissing again and again. Radhika снова и снова обцеловывает Кришну. Why? Because of her rag, her prema mayi Krishna. Yes. Her thirst, which is composed of love, composed of the intense desire to please Krishna. Потому что она движима ненасытной жаждой према мои Кришны, любовью снова и снова удовлетворить Кришну и хочется. Radhika herself, indirectly. Trying to hide it, but anyway, it peeped out. Expressed the intensity of her desire to kiss Krishna. Сама Радика случайно, непроизвольно проговорилась о своем интенсивном желании поцеловать Кришну. Сакридадара судам свам мохиним паятва суманас ивасадьяс таттадисман баватрик паричарити катам тат пара падмам ню падма Happy Bhakarita Cheta Uttama Shloka Shante Uttama Shloka Jalvai. After Krishna had gone to Mathura, после того, как Кришна покинул Вриндаван и отправился в Мадхуру, Radharani was sitting in the forest just outside Nandagaon. Радика сидела в роще неподалеку от Нандагауна and weeping. И плакала. And she saw a bumblebee. Она заметила шмеля. And thinking it was Krishna's messenger, began to quarrel with him. И приняв его за посланника от Кришны, она стала спорить с этим шмелем. Sakridatara Sudamsam. One time, Krishna made me drink the nectar of his. Она сказала шмелю, однажды Кришна вынудил меня попробовать нектар его уст. One time. Один раз. Radhika is saying only once. Why? She has drunk the nectar of Krishna's lips so many times. One night of Rasleela is a night of Lord Brahma. Она говорит один раз, а что, какой один раз, когда она... She was kissing him for more than 4 billion years. Миллионы раз целовала Кришну, что... Every night. Лишь в одной Расалиле, которая длится целой длиной в ночь Господа Брахмы, то есть миллионы, миллионы, миллионы лет она его целовала. Radhika tells the Baba, I admit one time. Но когда она сказала Шмелю, один раз он вынудил меня испить нектар его уст. Why? Because her anurag, her thirst is so intense. Even if she will kiss Krishna for 4 billion years every night, she thinks, oh, it's потому что ее любовь настолько ненасытна, ее прямо и Тришна, что хоть она там миллиарды лет целует Кришну, но ей кажется, что это один раз она только смогла его поцеловать. Because when this thirst is unquenchable, you drink 1 liter, 2 liters, 3. You have Sanipat Rog, there's a disease where you're always thirsty. Even if you drink 10 liters, you feel like I didn't have one drop. То есть если вы больны неутолимой жаждой, есть такая болезнь, то сколько бы вы литров не выпили, вам будет, вы будете испытывать
Жажду, сухость во рту, хоть 10 литров выпейте. So Radhika Sanipat Rog, that thirst for Krishna's lips. И у Радики как раз это болезнь Санипат Рог по отношению к губам Кришны. So she said, only one time. Она сказала, один раз. Why I eat what? Actually, I didn't drink. He made me drink. Заставил меня. I didn't want. Я сама не стала пить. Он вынудил меня. So it's true, sometimes Krishna does things by force. Ну, это правда, что иногда Кришна силой. But that she didn't want is not true. This но то, что она не хотела этого, это точно неправда. Это проявление Авахита Бхавы ее. And indicates also her Bhamyata, her contrariness, because she always does no. И ее строптивость, потому что она всегда. To increase his eagerness. Чтобы усилить его жажду, она всегда проявляет строптивость. So that. Sakridadasudam paya, mohinim paya itva, adarasudam. Suda means nectar, amrita. Suda это амрита, нектар. Radhani is telling the bumblebee. Радика говорит шмелю. Actually, Krishna all along he knew what he was going to do. Кришна прекрасно понимал, что он затеял. He knew, he was thinking, after some time, I'm gonna leave this little village, this dairy farm, and go to the big city. Знал, что когда-нибудь он подрастет и уедет из этой крошечной деревни, поедет жить в большой город Матхуру. But if I go, the gopis will die. Но он знал, что если он бросит нас и уедет от нас, то мы умрем все. So first I'll make them taste the nectar of my lips, because one who has tasted nectar cannot die. And then I'll leave them. Значит, сначала надо напоить их нектаром своих уст, своей амритой, нектаром бессмертия, а потом я их брошу уже. И они не смогут умереть. И Радика таким образом винит Кришну в жестокости. Like Magrari, the hunter, he wasn't killing the animals, he was half killing them. Как охотник Маграри, который не стрелял, не убивал животных насмерть, so просто Krishna, ранил их, чтобы они страдали. Krishna is cool like Magrari because he deliberately forced us to drink the nectar of his lips and then left us so that we would be in pain, dying, but never actually dying. И Кришна настолько жестокий, он как Маграри, охотник, он нарочно напоил нас нектаром бессмертия и потом опустил нас, окунул в океан страданий, и нам так нужно умереть, нам хочется умереть, но мы все как страдаем, а умереть никак не можем. So that's how Radhika feels. Так как повторная казнь у нас все время. In separation from Krishna, I am dying without your Adaramrita. То есть вот это состояние субъективной Радарани, что она переживает в разлуке с Кришной, что я умираю без нектара. So Mohushchumbitam Bimbarat, that's what we're saying. Oh, how eager Radhika is to kiss Krishna, and she's kissing him again. I want to have this darshan. И кстати, вот Риши, он жаждет узреть, как Радика, движимая своей ненасытной любовью, она снова и снова и снова целует лицо Кришны. Manasadrastam alam lakshalabai. What's the benefit of hundreds of thousands of other benedictions? If I cannot see this, I just want to see. Он говорит, какой толк в разных миллионах разных благословений, если я не смогу увидеть вот это, то мне ничего не надо вообще. Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Premanande.